А я тебя исписала чернилами по бумаге в потемках, когда стонала в агонии мокрого жара. И знаешь, мне стало легче. Тоску расстелила на пол, потом растоптала босая, чтоб больше никто не плакал. Ты сильный, меня научишь, как взять и прийти обратно, как будто ее одну любишь, не чувствовать виноватым, как будто слова не сказаны, как будто все клятвы сдержаны, как будто любовью помазаны, как будто бы все по-прежнему. А я, наверное, глупая, скорее даже наивная, верю в поступки дуры, когда они все наиграны. Мне слезы твои последние шептали послание ложное. Мы члены второстепенные в другом предложении сложном.